Всем добрый вечер, все мои спят, ушли все спать. Я сижу здесь около камина, слушаю, как трещат дрова, и тепло. Смотрю на огонь и успокаиваюсь. Такая красота. Положила туда много-много дров, чтобы так подольше погорели. Здесь вот так у меня бонька лежит. Вот. Камин сейчас вот прогорит, и будет уже холодно. Ночи холодные. Утром встанем, будет ледник. Не знаю, сколько будет ночью. Вот и июнь. Завтра уже 5 июня. Мы, кстати, когда только строились, это в 1997 году, мы спали в палатке. И помню, первая ночь у нас была ужасная. Было +5, было очень холодно. Вот. Эту ночь не забудешь никогда. Потому что согреться вообще не могли, было очень-очень холодно. И так мы прожили здесь почти месяц. Днем было тепло, а ночи были холодные. Вот. Сегодня, кстати, на улице солнышко было. При солнышке тепло. Солнышко уходит, и сразу холодно. Комары летают, комары кусаются. Вот. Сегодня очень подключили воду. Витюшка все сделал. Молодец. Завтра у нас уборка участка. Вот. Косить надо траву, потому что травы много. И благоустраивать дальше все. Потому что пока еще здесь бардак небольшой. Как всегда, день заезда. Но еще мы же на несколько дней, поэтому, когда вот уже отпуск, тогда уже здесь порядок наводишь. Вот так-то. Ну, как сегодня день прошел? Вот так прошел. Пусто. Без Игоря очень плохо. Но когда это не пройдет, это состояние, это я точно знаю. Все говорят, плакать нельзя. Я не могу не плакать. Слезы просто сами текут и текут. Потому что такой был человек. Замечательный просто. Забыть его никак нельзя. Я всегда себе задаю вопрос, я уже писала в комментариях о том, зачем нас разлучили. Такая боль, просто боль. Я не знаю, как бы Игорь был бы на моем месте. Я не знаю, как бы он все это переживал. Не знаю. Мне кажется, мужчины легче переживают. Ну, по крайней мере, они не показывают никому, как им больно. А женщина, она эмоционально может поплакать. Мужчины плачут, но не так часто. Вот. И почему-то всегда в основном женщины остаются одни, а мужчины уходят. Не знаю почему. Я не помню, кто-то мне писал из моих знакомых, что чтобы нам было там так же хорошо, как было нам здесь, мне и Игорю. Поэтому он сейчас там. Как бы благоустраивает
для нас там все, чтобы все было так же, как и здесь. Хочется верить, что существует жизнь после жизни, земной жизни. Очень хочется в это верить, очень хочется. Не знаю. Я начала читать эту книгу, так и, в общем, не закончила ее. Она так и называется «Жизнь после жизни». Вот. Иска пришла. У меня здесь так тепло. Я сижу, наверное, метра полтора от камина. Ну, очень тепло. Сейчас нагреюсь, пойду спать. Сегодня ко мне приходила соседка. Мы с ней поболтали, чайку попили, потом сходили погуляли. Потом я у нее посидела, поболтали. Ребята здесь убирались, воду подключали. Теперь они заняли как бы наше место с Игорем. Теперь я уже не касаюсь, как ко многому когда-то касалась. Теперь все делает Ира и Витюшка. Вот. Она сегодня убралась на веранде. Обычно я убиралась, когда мы приезжали. Потому что мы с Игорем приезжали на несколько дней, наводили порядок. А потом уже заезжали ребята. Потому что Арсюшке нельзя было выезжать. У него аллергия на пыльцу березы. А мы с Игорем ездили. Вот. Кстати, тот человек, который нас встречал здесь раньше, ну, вообще здесь у нас считался как бы местный водитель. Он здесь жил все лето, с мая по сентябрь. К сожалению, он умер. Умер он вперед Игоря, где-то в конце апреля. Но ему было 80 лет. Было бы 80 лет. Теперь жена ездить не будет сюда. Жене уже за 80. Вот так. Такая жизнь, такая судьба тоже. Ладно, с вами поговорила. Пока посижу и пойду, наверное, спать. Не знаю, как я буду спать. Ребята у меня наверху, а я внизу. Мне дочка говорила: мам, переходи, иди к нам в комнату. Комната дочери пустая. Ну, я говорю: да нет, я буду у себя спать. Вот. Так что вот так, мои дорогие. До встречи и всем спокойной ночи.